Все клубы Австралийской футбольной лиги привлекают услуги капелланов, чтобы помочь игрокам справиться с их проблемами. Для меня роль капеллана при спортивной команде в том, что нам, наверное, нужно знать игроков лично, близко общаться с каждым. Они работают за кулисами АФЛ, укрепляя команды изнутри. Для спорта, в котором одни только ожидания оказывают огромную нагрузку на спортсменов, капелланы исполняют незаменимую роль предохранителей. А послание наше в том, что если люди хотят поговорить о своих проблемах, обсудить свои стрессы и то, что давит на них, то мы их выслушаем. Как есть командный психиатр и командный доктор и тренер, мы видим себя в том, чтобы дополнять заботу об игроках поддержкой вне поля. Заканчивается воскресное собрание, и они спешат на матч, где человек Божий сливается с миром накачанных спортивных матчей и профессионального футбола. Кто-то спросил меня, не иронично ли это, что посланник Бога работает с такими демонами? Ну а с кем мне еще работать? от утешения до советов по браку. Капелланы АФЛ всегда готовы выслушать. Мне кажется, даже в такой тесной команде я все еще не знаю игроков настолько близко чтобы поднять нашу дружбу до такого уровня, на котором должен быть капеллан. Церкви видят нужду и находят возможность в современном мире. Как христиане мы можем показать им другую перспективу, показать, что речь идет не только о том, что мы видим, что жизнь не сводится к будням и упражнениям, принести духовный аспект в их жизни.